Александр Викторович, да, запись пошла. Здравствуйте, уважаемые телезрители. Значит, сегодня мы рассмотрим якорь. Очень популярный. Сан, давай я буду рассказывать, Ага, а да. ты потом будешь рассказывать, потому что все подумают, что я там стою. Руки мои, а голос заикающийся твой. Якорь на болгарку Дніпро М 180, да? Вот. И сделан на Дніпро М. Очень качественный. Подходит на многие другие болгарки. Зачитаем сейчас. Значит, он... Ну, расскажи, я не помню, как вот эти штуки Текстолит называют? или гетинакс? Текстолит я помню, а как еще? Гетинакс. Гетинакс. Вот. Это такой Пластина, пластик, да, вкладывается. Которая температурой не сворачивается, да, и не стреляет, как у дешевых якорей, да? Да. То есть тут Дніпро М постарался над своим якорем. Но факт в том, что да, тут и заливка такая классная, да. Я, правда, не знаю, с чего это они заливают. Что это за материал? Бывает более дешевый, но тут видно, что так хорошо. Какой-то пластик тоже чешешь. Такой, ну, такой какой-то гексолит, шмексолит какой-то. Эпоксид. Эпоксид. Ну, Да, смола какая-то, да. Вот. И подходит он еще, этот якорь, на якоря. Я отсюда вижу. Ну, пролистай, я могу прочитать сам, значит. Дай мне мышку сюда, я отсюда прочитаю сейчас. Так. Ага, отсюда пошли. Элпром МШУ 180 на 1700 Вт. Рибер Профи ВС 180 ЛВ. Дніпро М, как уже говорили, МШК 1900 Пи. РР. Ну, буква Р, да, это же, наверное, по-нашему буква Р. Что-то повылазило. Потом Витлс 1814, там куча букв всяких. Протон МШУ 180 1900. На Элтас запчастей, кстати, тоже редко, да, 180 21 50 Е. И Прокрафт, тоже Прокрафт у нас идет сейчас почти без запчастей инструмент, да, 2200. Самое прикольное, что 2200, вот 180 2200, да, 2200 это мощность. Элтас у нас 2150 Е. Это тоже мощность, 180 да? с регулятором оборотов, да, 2150 Вт. Значит, здесь, наверное, без регулятора тоже идет, да, но у нас не указан. Протон 1900. И у Витлса я не знаю, сколько там мощность. У Рибер Профи не знаю. Дніпро М 1900 и Элпром 1700 Вт. Самые скромные. Самый скромный Элпром указали, да. Но тем не менее этот якорь подходит на все эти болгарки. И, наверное, еще на кучу всяких, которых мы пока еще не знаем. Не выявили. Не выявили, да. Значит, якорь заказчик у нас на сайт. Он будет, ссылка будет внизу видео. Размеры его, что это за показ такой, 476. Что-то ваш этот... Ну, выключи. Выключил, выкл. Теперь обнули. Zero. Ну, все нормально. Угу. Так, диаметр. Кстати, у нас же статора есть, или ты уже статора закинул на сайт? Да, закинул. А он здесь? Покажи. В коробочке где-то был. А, не, его здесь нет. Уже. А, нет, уже отправил назад. На склад, да? Это не он, да? Вот коробка из-под него, да? Ага. У нас здесь перемотанный, кстати, с него якорь. Ой, статор. Ладно, давай будем якорь мерить. Диаметр. Диаметр у меня получается 41 и 14 тут получается вот электронным, да? Ну, 41 миллиметр. Да, 41. 41 миллиметр диаметр по металлу. Длина железа 55 миллиметров. Видно на этом, что я показываю? Сань, что ты меряешься? Зачем тебе ноутбук? Там же в описании тоже есть эти размеры. Ну, я буду мерить, что в описании есть. 55 миллиметров длина железа. Вот. Диаметр коллектора 28 миллиметров.
расстояние между подшипниками беру вот этих вот проточечек 156 миллиметров, там плюс-минус, Ошибка. кто как уже померил. А, ошибка у тебя на этом опять. Да. Короче, электронные эти 142 миллиметра. Вот, полностью длину мы ими замерим и возьмем Нормальный шнагер. нормальный шнагер-циркуль, да. 183 миллиметра длина общая. Ну, все эти параметры есть в описании на сайте. Можете их. Ну, на всякий случай, пока там, чтобы не читать долго, да, можно лучше послушать. Вот, диаметр клетчатки на всякий случай. Куда ты ногу поставил? Ну, ты же сбиваешь камеру мне. 74 миллиметра диаметр клетчатки. Посадка переднего или верхнего подшипника у нас 10 миллиметров. И нижнего или заднего 8 миллиметров. Угу. Вроде Правильно? все, да? Да, а резьба, он гайкой тут крепится. Крепится эта шестеренка. 7,8 показывает. 0. Ну, 8 Ну, 8 М8. 8 миллиметров. М8. Значит, она идет без шпонки. Шпонки нет, то есть Гладкая посадка гладкая шестерни. посадка шестерни, да. Вот, что мы еще расскажем. Ну, хорошо уложена проволока, абсолютно полностью хорошо залит лаком. Вот Видно, эти что такая качественная вещь. Да, вот эти штучки, как они называются, короче, Текстолит или гетинакс. текстолит или гетинакс, вот эти вот, где есть просто есть бумажные какие-то вставки намотанные, то есть Ну, это в дешевых якорях бывает дешевых, такое. да, вот в дешевых оно, когда нагревается, эти бумажки заворачиваются и они выстреливают, и бывают такие прострелы. Вот, это дешевый у тебя, ну там пластик какой-то вставлен, да, это Ну, спилы чуть ниже переворот, бумага да. видно, а потом выше Оно. пластик. Ну вот. Ну да. Тут, ну, изнутри там идут бумага по-любому. Там А потом. тут вроде не видно. А тут нету. Видишь? Ну да. По-другому. Значит, вот это вот все-таки дешевая намотка, да? Ну, дешевле Ну, это с явно. другого якоря, конечно. Это вообще с другого инструмента. Но просто было интересно. Он под рукой здесь лежал. Мгм. Вот. Вот. И такие якорьки, вот это что берут. Ну, и мы ставим у себя в мастерской. Они пока ту-ту-ту. Дай по тебе постучу. Спасибо. Нормально, без рекламации. Да. Все, видео закончено. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк.